Знаете, я не являюсь адвокатом правительства, я являюсь таким же гражданином, как и вы, который хочет, чтобы в нашей стране был порядок, законность, и с каждым годом наша страна имела экономическое развитие. Для того, чтобы так было, мы должны пройти через целый ряд испытаний, в том числе те испытания есть сейчас, когда министры наконец-то убирают себе силы и смелости выйти и сказать, что нас давят, что нам указывают, как нам жить и так далее. И вчера на экстренном заседании Кабинета министров министры собрались и сказали, мы не будем больше терпеть этого давления ни со стороны олигархов, ни со стороны других лиц, которые пытаются нами руководить. Это очень важный момент. Большая проблема нашей страны – это дуализм власти, который был заложен в Конституции Украины. В президентской парламентской республике мы жили, когда был господин Янукович, который совершил незаконный конституционный переворот. Он своим росчерком пера назначал любого министра, любого главу органа центральной исполнительной власти. Парламентская президентская республика, это где власть принадлежит парламенту, избранным депутатам, а президент играет роль, скажем так, английской королевы. Но все знают, кто является канцлером Германии Ангела Меркель. Кто является президентом Германии, ну, навряд ли кто-то, ну, навряд ли многие об этом Но знают. Но не, не избирается самое президент, Италии, президент Италии, Германии знаю, который... всенародно. Президент Германии избирается в парламенте. А Я всенародно. дополню, так вот. То же самое есть в Италии. Вот Савик хорошо знает, что в Италии тоже фамилию президента мало кто знает, при этом известна всем фамилия премьер-министра, он несет ответственность за страну. Что происходит у нас? Я прошу дальше показать. Вот есть количество депутатов, избранных от тех или иных фракций. Например, президент Германии или президент Италии, он не имеет, как правило, своей фракции в парламенте, на которую он может влиять и с ней работать. Я попросил бы показать состав кабинета министров по партиям членам коалиции. До следующего вас должен быть момент. Вот, пожалуйста, перечень должностей, которые по Конституции предложил глава нашего государства. Глава НБУ Валерия Гонтарева отвечает за валютный курс в стране. Глава СБУ Василий Грицак отвечает за безопасность государства национальную. А, здесь еще нет... А, генеральный прокурор Виктор Шокин предлагается по Конституции президентом. Является главным руководителем всех процессуальных уголовных дел в стране. Вот перечень министров, которые были предложены фракцией блока Порошенко в кабинет министров. Здесь есть и Айварас Абрамавичус, и министр Квиташвили, который работал в правительстве Саакашвили в Грузии, я так понимаю, сделал немало хорошего, почему его порекомендовали на работу в Украине. Теперь прошу показать состав министров, которые предложили другие фракции коалиции. Это Народный фронт, это фракция Батькивщина и фракция Самопомощь. В Народном фронте это министр внутренних дел Арсен Аваков, Министр юстиции Павел Петренко, Министерство культуры министра Министр кабинета министров Ганна Нищенко. Также премьер-министр Сеня ценю и Есть э, по министру от э, фракции Батькивщина, это министр молодежи и спорта и гражданов, И есть министр от, был точнее, министр от фракции Самопомощь. Теперь я хочу напомнить всем э, нашим гражданам, избирателям, депутатам, кто нас сейчас смотрит. Правительство это продукт. Верховной Рады и фракции и коалиции, которые избрали этого премьер-министра, этих министров несут за них ответственность. Это командная работа. И поэтому качество работы Кабинета министров – это тоже качество работы Верховной Рады. Тех, кого она согласилась назначить, и тех, кого она должна была поддерживать или наоборот не поддерживать в тот или иной момент. Что у нас произошло после выбора в Верховную Раду в 2016 году? К сожалению, несмотря на призывы неоднократные Народного фронта, заранее Давать кандидаты в кабинет министров этого не было сделано. Многих министров доставали как чуртиковые стабакирки за день или в день голосования. Вот с этого все это началось. Что произошло дальше? Пригласили министров, которым дали гражданство. Айврас Абрамайевичус, Ярейска, Квиташвили. Пани Ярейска, она настояла, и у нее все заместители, это члены ее команды. У Айвара Абрамайевичуса произошло то же самое. У господина Квиташвили, я боюсь, что он узнал о том, кто его заместитель уже после своего назначения. И нужно задать ему вопросы, в том числе, наверное, в антикоррупционном бюро, как проходили вопросы согласования с ним его заместителей, которых он узнал, скорее всего, после его назначения или за день до. Из-за этого тоже сказывается качество работы, потому что, почему он написал заявление об отставке? Да потому что он не мог управлять теми заместителями, которых ему навязали, та политические силы или те лица, которые его туда выдвинули. И это тоже, еще раз, должен быть предметом разбирательства правоохранительных органов, отвечающих за это. Далее. Почему Айварас Абрамович пошел на то, чтобы сделать такое заявление? Да потому что у Министерства экономики есть право согласования назначения глав государственных предприятий. Это хлебные должности. И на министра Айвараса Абрамовича, как и на министра транспорта Андрея Пивоварского, у которого 250 государственных предприятий, начали давить сразу же после назначения. Говорить «Вот этого назначьте туда, этого назначьте сюда». А ты туда, мальчик, ходи, туда не ходи. И вот я благодарен очень Айварасу за то, что он нашел себе силы и сказал правду, что нельзя навязывать министрам, как им работать. И наоборот, Верховная Рада должна защищать таких министров. Поэтому я заявил, что я и партия «Народный фронт» не будет голосовать за отставку Андрея Пивоварского, Айвара Абрамовичуса. И они должны дальше работать в нашем правительстве. Я очень надеюсь, что Айварас Абрамовичус передумает и будет работать дальше. Но я вернусь к проблемам Конституции, Сергей, я как только закончу, вы сразу же встанете на мое место и выступите. Проблема такова, что на сегодняшний день у нас президент контролирует 90% власти в стране. У него треть депутатов в парламенте, на которых он влияет прямо или последовательно. Без него нельзя принять ни один закон, а если он будет ему не нравиться, он наложит вето. У президента право назначения, генерального прокурора, главы СБУ, главы Национального банка, это все сферы, за которые он несет ответственность. Партия Народный фронт выдвинула министров, которые отвечают за правоохранительные органы. И там есть много проблем. Но мы стараемся и делаем реформу правоохранительных органов. Мы делаем реформу патрульной полиции, которая останавливает и штрафует всех без разбора. Будь ты министр, будь ты депутат. У нас есть реформа Министерства юстиции, когда открыты все реестры. И каждый хочет посмотреть, у кого какая есть собственность, у кого какая есть недвижимость. Такого нету даже во многих европейских странах. Но министр юстиции Павел Петренко это сделал. У нас заработала в Министерстве экономики открытая э, платформа для прозрачных закупок Прозора. Впервые за 15 лет работы в Украине компания Metro Cash and Carry приняла участие в тендере на поставку Министерства обороны продуктов питания и выиграла его. Хотя это всегда считалось одной из наиболее коррупционных сфер. Это говорит о том, что не, э, часть изменений все-таки реализуется, несмотря на огромное коррупционное давление, которое есть. Вчера было чрезвычайное собрание Кабинета министров. И на нем министры между собой обсуждали вместе с премьером, что они должны положить край тому, чтобы депутаты, олигархи приходили и влияли на работу министров. Есть Министерство энергетики, в котором работает заместителем человек, который прямо рекомендован гражданином России, олигархом Константином Григоришиным. Это не результат журналистских расследований, он прямо об этом заявил в интервью известному интернету зданию Украинской правды. Там работают другие люди, которые навязаны нашей стране гражданином Российской Федерации, он их сам перечисляет. И министр энергетики закрывает на это глаза. Разве это справедливо? Нет. Каждый министр должен нести ответственность только перед украинским народом, законом и Верховной Радой, которая дала ему такое право. Те, что касается голосования за отставку кабинета министров. Я еще раз повторяю, я не являюсь адвокатом здесь премьер-министра или кабинета министров. У нас есть Конституция, у нас есть закон, давайте жить по нему. Я совершенно поддерживаю, видите, и аплодировал депутату от самопомощи Елены Сотник о том, что нужно для того, чтобы ставить этот вопрос, собрать 150 подписей. Необходимо начинать этот процесс сбора тем депутатам, которые считают, что этот вопрос нужно поставить. Я удивлен, что столько разговоров об отставке Кабинета министров еще до сих пор эти подписи не собраны. Тогда будет этот вопрос поставлен на голосование повестку дня, и после этого, если будет 226 голосов, это правительство уйдет в историю. Дальше будет избран новый премьер-министр, создана новая коалиция, или же будут новые выборы Верховной Рады Украины. Это нормальный политический процесс. Я проголосую за того, кого заранее будут предлагать и сообщать, что это лицо способно быть на сегодняшний момент премьер-министром Украины в этих непростых условиях.